Так, у нас сегодня Range Rover 4.4 бензин. Домой приехал, заглушил и все, не заводится. Что тут у нас? Чек есть. Стартер крутит. Так. Давление топлива можем проверить вот здесь. Искру можно проверить. Сначала давление проверим. Так вот, не пильно нажимаем, нету. Топлива нету. Так, проверим предохранители. Топливный насос какой? 6-й, да? 3, 4, 5, 6. Зажигание включить надо. Ну-ка, выключи, включи. Тележка щелкает, вот это. Питание есть. Питание есть, управляющий есть. Но насос не идет. Так, лезем в бак. Так, откинули сиденье, а здесь уже был какой-то варвар. Это все обрезал. Так-ка здесь питание проверим. Так, коричневая масса. Этот белый питающий. Ну-ка. Сейчас до сюда идет топ питания. Насос не работает. Так, сначала вытаскиваем левую сторону. Нужно нажать вот эту. И она выйдет. С этой стороны тоже нажимаем на эту. И она выходит. Все, вытащили. Так, насос поменяли. Вот старый сломали. Все, уже поставили. Сейчас будем пробовать. Так, тут собрали. Так, пробуем. Гудит?